В интернете полно постов про корма для животных. Ну что же выбрать из всего этого разнообразия? Давайте немножко разберемся. Если вы цените удобство и экономите время, необходимо выбирать промышленный корм. Он уже сбалансирован и всегда готов к употреблению. Если любите готовить и хотите полный контроль над питанием питомца, домашний рацион – это ваш выбор. Здесь вы сами подбираете ингредиенты, но важно соблюдать баланс. Барф или сырое видоспецифическое питание подойдет для тех, кто готов заморочиться, тщательно следить за балансом и изучить основы. Но если вы совсем новичок, можно легко допустить ошибки, которые приведут к нехватке важных веществ в рационе. Выбор рациона зависит от возможностей и потребностей вашего питомца. Самое главное – это любовь и забота.